Правда ли, что Starbucks травит наших собак? Давайте-ка в этом разбираться. Я сегодня спросила у чата GPT, и если это правда, то чем же тогда мне их баловать? Вот какие угрозы несут за собой попкапы, или как их называют, паппучино и Starbucks. Первое, это, конечно, лактоза. Многие собаки ее не переносят, и у них начинается расстройство желудка. Второе, это жирность, и взбитые сливки для обычных напитков не рекомендуются к употреблению животных. Конечно, сразу стоит сказать и о сахаре, потому что собакам это категорически запрещено. Но регулярное употребление взбитых сливок грозит перееданием, что впоследствии ожирение. Ну, а нам это, конечно, точно не надо. Моей второй собаке, французскому бульдогу, и так тяжело дышать. Поэтому, дорогие хозяева, оставьте Starbucks для себя, а для животных выбирайте только проверенные витамины и рекомендованные вкусности. Кстати, один из таких комплексов я даю своим собакам, но состав вы можете прочитать у них на сайте.